Выходите. Пойдемте посмотрим, что у нас там. Ой, как тепло. Сегодня 5-й день нашего снежного плена. Еще ничего не расчистили. И люди вышли сами на субботник расчищать дорогу. Потому что не выехать. Школы у нас отменены. И в понедельник, и во вторник отменены школы. Тепло, оттепель. Такие сугробы огромные. Все трудятся, расчищают дорогу. Наверное, уже у всех закончились продукты. Здесь у нас на площадке все замело. Кто хочет на санках кататься? На санках. Кто хочет кататься? Вика, ты еще не каталась? Нет. А скоро снег растает. Пойдем оденем специальные штаны и будем кататься на санках. Да. Будешь? Да. Ну давай. Катя, ты пойдешь одеваться? Нет? А мы пойдем оденемся, да, Вика? И пойдем на санках хоть прокатимся. Мы ни разу не катались. Вот теперь поют ручьи. Мы наконец-то собрались. Теперь попробуем покататься на санках. Я пройду, я уже в специальных ботинках. Слушайте, такая теплынь, прям очень жарко мне в своем зимнем обмундировании. Уже мало снега. Пойдем вон туда, там уже кто-то протоптал дорожку к нашей горке, к нашему оврагу. Вика у нас не покаталась в снегу, потому что она у нас застряла вчера, да, Вика? Нам надо обязательно покататься. Вдруг снега уже не будет больше в этом году. Хотя, наверное, будет еще даже в марте здесь снег. Нам сюда, Вика. Так, вот наши санки. Так, садись. Садись на санки. Садись. Держись крепко-крепко. Провалилась? Ну-ка, едут они или нет? Ура! Вика чуть-чуть прокатилась. Глубоко очень, да? Я тебе сейчас покатаю. Мы сейчас пойдем в другую горку. Сходим, я тебя покатаю сейчас. Мне снега по колено. Представляешь? Да, здесь у нас такой овраг.
есть, куда стекает летом вода. А зимой очень классно здесь кататься на горке, да? Да. Пойдем дальше? Да. Тебе не попал снег? Кушать снег? Он очень вкусно, что ли? Держись. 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 Провалилась? Вот смотри, тут какая накатанная прямо трасса. Сейчас поедешь быстро. Ай. Нужно сесть, держаться крепко-крепко. Держишься? Здорово! Я иду за тобой.